Вот это верхнее крепление рейки справа. А вот это, вот чтобы будет видно, крепление рейки, правая сторона снизу. Вот, нема тут ничего. Но эта сторона чуть-чуть держит, а то рейка еще не оторвалась. Вот так вот тут. Сверху все ясно. Вот оно пошло. Вот оно все. Вот оно все. Это у нас правая сторона. Фу. Левая сторона. Слева у нас немного все хуже. Вот это нижнее крепление рейки. По-моему, если... А, не, вот это вот нижнее. Нет, стоп. А, вот. Вот крепление рейки. Вот она полностью с левой стороны оторвана. Но оторвана вплавь, потому что тут вообще ничего живого нету. Дырка, дырка, дырка. Педаль газа. Лонжерон, блядь. Дырка, блядь. Ой. Проштрыкивается. Живой металл. Оно все гуляет. Самое печальное, что даже педалька оторвалась. А она вот так должна стоять, если я не ошибаюсь. Толкаю, он утеплитель, блядь.